Могут ли быть опасными прививки? В принципе, могут. Скажите, а вы своих детей прививаете прививаем. без опасений или все-таки есть какие-либо Не, ну после того, что по телевизорам показывают, так чуть-чуть опасаемся, но так, ну прививаем. Ну, возможно, и могут, но я свой, своего ребенка прививаю. Ну, я немножко переживаю, но я все-таки считаю, что нужно прививать. Больше опасность, если ребенок будет непривит. В любом случае, в дальнейшем, когда ребенок идет в садик, в школу, нужно обязательно его прививать. Это требует. У нас нет отдельных групп, где есть дети непривитые. У нас нет отдельных классах, классов, где ребенок, ну, могут дети быть непривитые. То есть, когда устраивают ребенка в садике или в школу, обязательно нужно, чтобы они были привиты. Поэтому так требуют общество. Ну, если они некачественные, то могут без опасений. А чего опасаться? Если не сделать прививки, вирус сейчас опаснее, чем сделать прививку. Больше шансов заболеть и умереть от болезни, чем от прививки. Я думаю, нет. У меня ребенок привитый, и, слава богу, все обошлось. раньше это как-то было ну, обязательно, и никто ни, ни о чем не говорил, так чтобы вот какие-то противопоказания. Ну, во всяком случае противопоказаний не было, и мы прививались, и все было нормально, не болел ничего. Внутри себя я понимаю, что могут быть, но врачам еще немного осталось доверия, поэтому не знаю. Вообще одна часть меня говорит, что это плохо, что прививки детям не нужны, что в самом раннем этапе, когда ребенок только рождается, его закалывают сразу куча ненужных ну, как на мой взгляд, ненужных препаратов и полностью убивают развитие молодого организма, особенно когда до года их делают. Но у меня в семье очень много врачей, которые крутят у виска, когда я говорю такое, и рассказывают мне про огромную пользу этого всего дела. Каждый раз с опасениями и с закрытыми глазами. Я против, но 25 человек в моей семье врачей, все женского пола, а я против женщин никогда не иду. Ну, по наслышимости, возможно, и может быть. Уже взрослая дочь. Ну, если внуки, конечно, с опаской почему-то. Как-то недоверие. Или потому что отечественные у нас такие. Положительно. Ну, наверное, смотря, какая прививка. Я в них не разбираюсь в прививках. Там же есть, наверное, какие-то нужные, какие-то ненужные. Ну, я считаю, что нет, они не опасные, наоборот, полезные. Без опасений. У нас немає побачних ефектів після прививок. То есть, я прививаю без опасінь. Зі школи нам дають таку вот виписку, коли батьки пишуть, да ні, власне чи ні. Тобто без опасений. Ну, Взагалі прививаю, але но... боюсь. Мої земляки дуже відповідальні люди. Я дякую всім. Хоч є певна міра побоювань, що можуть виникнути побічні дії наведення вакцин, але люди дуже правильно розуміють, без щеплення в сучасному світі не виростити здорову дитину.